Друзья, всем привет! С вами Алексей Ясный. Сегодня я расскажу о полезном сервисе, который поможет вам избавиться от посторонних звуков в вашем видеоролике. Например, если вы снимали где-то в шумном помещении или на улице, где ездили машины, вот вы хотите избавиться от этих звуков в видеоролике. Я сделал несколько тестовых записей как раз на улице и в шумном помещении. Мы посмотрим, как работает этот сервис и как хорошо он убирает вот эти посторонние звуки. Также я попрошу вас оставить комментарии под этим видео, если вы будете пользоваться этим сервисом, как хорошо он справился именно в вашем случае. Это будет полезно и другим зрителям, и мне тоже будет полезно. Также хочу предупредить, что сервис условно бесплатный. Когда вы сделаете свое видео, то вы можете его скачать в качестве HD, то есть это 1280 на 720 пикселей. Но в платной версии, на платном тарифе вы можете скачивать уже в отличном разрешении, то есть Full HD. Итак, ссылочка на сервис будет, как всегда, в описании. Там же будет кнопка подписка и лайк. Обязательно на них нажмите, чтобы не пропускать новые полезные видео. Погнали! Для того, чтобы пользоваться сервисом, нам обязательно нужно зарегистрироваться. Далее мы попадаем на главную страницу. Здесь будут проекты, с которыми мы уже работали. Ну а нам нужно нажать на новый проект и нажать на Video Composition. У нас открывается вот такая рабочая область, и нам нужно загрузить наш видеоролик или несколько видеороликов с компьютера в этот сервис. После того, как они загрузятся, они появятся вот здесь, в этой области. Можно сделать чуть-чуть покрупнее. Это как раз те два видеоролика, о которых я говорил. Один на улице, а другой в шумном помещении. И теперь мы перетягиваем эти видео вот сюда вот, на дорожку. Можно чуть-чуть уменьшить. И второй ролик я также перемещаю. Если требуется, то видео можно подрезать вот таким вот образом, допустим, сначала или с конца мы можем укоротить и здесь же чуть-чуть его подкорректировать. Итак, для того, чтобы исправить звук, мы перемещаемся вот сюда вот в правую панельку. Вот это мы сейчас свернем, это нам не нужно. Нам нужен инструмент аудио, а точнее Clean Audio. И для того, чтобы активизировать эту функцию, нам, во-первых, нужно выбрать клип, для которого мы хотим это сделать, и далее нажать на галочку. У нас происходит процессинг, то есть прямо на сервере этого сервиса весь этот процесс происходит. Чем длиннее и больше ваше видео, тем дольше будет происходить этот процесс. Соответственно, нам нужен интернет, чтобы все это работало. Давайте для начала послушаем, какое было качество звука изначально. Для этого нажимаем пробел. Ребят, сейчас вышел на улицу, и здесь мы тоже протестируем, насколько хорошо справляется этот сервис. Видите, что на заднем фоне едут машины. Ребят, сейчас вышел на улицу, и здесь мы тоже протестируем, насколько хорошо справляется этот сервис. Видите, что на заднем фоне едут машины, шумная улица. А теперь давайте попробуем второй клип в помещении. Друзья, сейчас нахожусь в кафешке, тоже протестируем, как работает, справится здесь этот сервис. Вот, давайте послушаем. Друзья, сейчас нахожусь в кафешке, тоже протестируем, как работает, справится здесь этот сервис. Вот, давайте послушаем. В этой кафешке есть шум и с улицы, и также из самой кафешки, да, здесь. Друзья, ну вот так вот справился этот сервис. В принципе, неплохо, но вы могли заметить, что с очисткой вот этих посторонних шумов также чуть-чуть искажается и основной источник, то есть мой голос. Вот, поэтому, наверное, это не профессиональный инструмент очистки голоса или звуков в видео, но тем не менее в экстренных ситуациях, когда вот прям вам обязательно нужно это сделать, то он хорошо подойдет. Если нас все устроило, то мы можем сохранить наше видео, мы выделяем кусочек и нажимаем здесь на экспорт. Далее выбираем, как я уже сказал, бесплатное разрешение в 720p и нажимаем на экспорт видео. У нас появляется вот такая вот надпись, мы можем на нее нажать и нас перебросит в окошко, где будет написано на каком проценте готовности наше видео. После этого мы нажимаем вот сюда, у нас открывается превью, где мы еще раз можем прослушать, и если нас все устраивает, то мы нажимаем на три точечки и нажимаем на Download для того, чтобы скачать это видео на наш компьютер. Если вы хотите вернуться к предыдущему проекту, то нажимаем на Personal и как раз попадаем на окошко, где все наши проекты находятся, можем продолжить работу или исправить предыдущее видео. Друзья, ну а если вы хотите кардинально улучшить качество звука в вашем видео, то я рекомендую использовать вот этот девайс, это накамерный микрофон, который вам поможет это сделать. Дерзайте и создавайте. Увидимся!